Всем привет, меня зовут Павел, потому что многие пишут, а вы Павел или не Павел? Да, ребят, я Павел. Ваня вот обычно включает свою показывалку. Где-то 2 года назад мы купили себе машину Golf 2. Красную, прямо из рекламы с бабулей, которая на этой машине рассекала. Для нас было очень удивителен тот факт, что она вся скрипела. Весь пластик скрипел, кожа скрипела, и вот что-то поделать с этим было нельзя, но потом оказалось, что у Color Lock есть очень крутое средство против скрипа кожи, пластика и всего остального. Сегодня мы об этом расскажем. Узнали мы об этом средстве совершенно случайно. Где-то 2 года назад вышло видео Color Lock оригинальное, мы оставим на него ссылку, очень советую посмотреть. Начали копать, нам рассказали много интересной информации. А именно где-то лет 10 назад у компании Volkswagen был очень массовый отзыв автомобилей в связи с тем, что очень много панелей внутри скрипит. Каким-то непонятным образом этот заказ взяли Leader Centrum немецкий. Заказ был такой: нужно придумать какое-то средство, которое позволяло бы избавиться от скрипа внутри автомобиля. Что это за скрип? Ну, что-то типа вот такого. Звук, конечно, очень неприятный, но вот все мы с ним сталкиваемся. Если эта машина старая, боже, как оно скрипит. Если эта машина старая, то скрипеть начинает все, начиная от воздуховодов и кончая рулевыми колонками, выдвинутыми подголовниками и кожа. Что же сделали руководители Leader Centrum? Это специальное средство, называется оно LIP. Оно позволяет смазывать поверхности, но, конечно, если вы возьмете какое-нибудь масло, либо какую-нибудь смазку для автомобиля и намажете ей кожу или пластик, ну, ничего хорошего из этого не получится. Это было специальное средство. Вот здесь вы сейчас видите тест, как раз что будет, если тереть кожу об кожу без этого средства. Вот это опять звук ужасный появляется. И, соответственно, что будет, если вы смажете вот этим средством LIP кусочек кожи, и звук совершенно пропадает. Давайте расскажу немножко о нашем опыте. Значит, мы использовали это средство для того, чтобы смазать всю торпеду на нашем гольфе. И реально, при минус 20 градусов, когда заводишь машину, когда скрипит все, она совершенно перестала скрипеть. Для нас это было просто волшебство какое-то, но это реально работает. Для того, чтобы показать, как это вообще работает именно с пластиком, опять же, вот видео, это панель от Mercedes. Я ее реально видел, когда был в Германии. Они висят 2 рядом, одна смазанная, одна нет, и немцы ее всегда показывают, очень этой штукой гордятся. Как же этот лип работает с кожей? Все мы помним великолепный фильм Гая Ричи «Большой куш», где толстый Тони садится в машину. И это выглядит примерно вот так. Примерно то же самое получается, когда мужик, какой-нибудь руководитель большого предприятия, залезает в свой Майбах, садится в машину. Он привык, что в Майбахе идеально тихо, нет никаких посторонних звуков. Естественно, он обычно большой, килограмм так 120. И вот звук залезания и сидения в машине любой кочки будет именно таким. Человека это будет бесить очень сильно. Почему же это вообще происходит? На самом деле виноваты детейлеры, которые используют дешевые средства, в которые входит воск. Весь скрип именно кожи, я не говорю сейчас о пластике, именно кожи, это на самом деле воск. То есть если вы будете использовать для защиты кожи безвосковые средства, тогда этого происходить не будет. Например, первое, чем можно убрать этот скрип, это шилд. То есть вы чистите автомобиль и обрабатываете шилдом поверхности вроде каких-то кожаных швов, то есть везде, где кожа соприкасается.
Дальше, если звук не пропал, то уже можно использовать средство лип. Либо у вас старая машина, давайте не говорить слово старая, а то сейчас все обидятся, у вас крутой old school мобиль, тогда действительно эта вещь вам тоже поможет избавиться от скрипа. Не знаю, Mercedes какой-нибудь 124. Если вы как детейлер хотите на этом зарабатывать, то у нас очень часто бывают такие запросы о том, что уберите, пожалуйста, скрипучую кожу. Да, не вопрос, мы сделаем вам химчистку, обработаем специальным средством. Мы берем за это от 8 до 15 тысяч рублей. В принципе, как бы довольно часто мы это делаем. Всего есть 3 варианта упаковки лип. Это литровые банки для тех, кто, не знаю, вдруг на завод поедет что-то там, какой-то скрип убирать. Вот такие фломастеры. Есть фломастеры побольше, есть маленькие баночки, где-то 0,25, 100 грамм. Если вам интересен этот продукт, пишите нам в личку, ВКонтакте, на WhatsApp, можете на YouTube оставить. Мы с удовольствием с вами свяжемся и подскажем, как эту вещь можно у нас купить. На этом, ребят, все. Спасибо вам за просмотр. Если у вас какие-то вопросы остались, то, во-первых, посмотрите полностью видео от Лидер Центрума, ссылка будет внизу, а во-вторых, вы можете задать эти вопросы в комментариях. Всем пока!